Я категорично против, против брендомании, категорично. И, ну, знаете, слава богу, что сейчас уже женщины понимают и как-то по-другому уже смотрят на брендовые вещи. Тому вот подтверждение, у меня появилась недавно клиентка, которая только, мы с ней дружили, но она ни одной вещи у меня не шила, никогда. И а, сейчас, вот совсем недавно, она уже стала и клиенткой моей. Она все время покупала и считала, что только там, только бренды, только первые линии, и то на вторые и не всегда покупала. И э, однажды я ей подарила вещь на, по-моему, день рождения, и ей так понравилось, и она после этого тащила потихоньку и говорит, да, ой, да, так это я одна и неповторимая. А что касательно звезд, я считаю, что звезды, а, тоже, кстати, очень многие звезды наши позволяют выходить в брендовых вещах на подиум, ой, на сцену, да, на концерты. Я считаю, что это не, неправильно и м, не тактично по отношению к зрителю. А, звезда, а, она же личность, она такая некая индивидуальность, которую да, вот, любят те, та или иная публика. И вот звезда, я думаю, обязана а, шить себе а, что-то экстра-неординарное. Потому что столько было случаев, что Покупая платье за 10 тысяч евро и придя на вечеринку и э, видя за соседним столиком э, точно в таком же платье э, да, какую-то девушку, я думаю, что это очень э, некомфортная ситуация для них обеих. И это очень часто бывает. Поэтому я считаю, что э, женщины должны ходить к нам, к дизайнерам, а, и мы уже в свою очередь будем стараться как-то их красиво создать наряды, а звезды и тем паче.